Здравствуйте, господа! Так как мои видосы про печку залетают у меня лучше всего, а фантазии особо на что-то другое не хватает, следующие 100 видосов будут про печку. Сегодня думал тандыр или мангал распалить, но такая погода, что на улицу выходить не хочется, блин. Сейчас поем и в баню булки парить. Вот такая печальная история.